Всем привет, это влог, я ленивая жопа, и у меня, конечно, есть идеи для видео, но кто ж будет снимать на маленький убогий фотик хорошее видео, когда и обстановочка плохая. Поэтому, Снимаешь? да, я снимаю. И, в общем, 3 сентября у меня будет днюха, мне купят видеокамеру нормальную и нормальный штатив, как у... Да, это подаришь. Этот фотик. Да ладно. Да нет, я могу. А мне на днюху 3 декабря подарят, знаете что? Ему на днюху подарят. Профессиональный фотоаппарат Nikon с большим штативом и еще подарят новую карту. Да, ребят, вот так-то. Поэтому видео станут намного лучше, качественней. И все будет лучше. Поэтому вот почему так, так я бы сказал, редко выходят, очень даже редко выходят видео. Потому что мне просто не хочется снимать на этот фотоаппарат. Пойдем купим что-нибудь. Сколько у нас здесь? Ой. Ладно. Подожди, все точно. Положим деньги на киви. Смотри, берешь любую деньгу, находишь значок киви и кладешь. Ребят, только что, в общем, купили баллончик, чтобы красить. Сейчас давайте вам продемонстрирую. Мне покрасили шорты. Да, случайно покрасили Грейхоту шорты. Гляньте. А мне ножки. Отлично. Сейчас краску размешаю побольше, получше. Смотрите. Блин, не видно на камере. Вот, Ой, вот. краска. Это краска от Бога. Да. Ее пить даже можно. Дай-ка мне краску, на. Только не всю выливай. На ее и пить, эту краску. Я уже давно сказал. Ну как? Вкусно. Становится вкуснее. Да. Ой, это краска. Сейчас разожгли костер, буквально вообще маленьких очень угольков мы разожгли его. Вот. Итак, ребят, мы разошли. Ой, короче, у нас огромный костер. Но Мы разожгли его из угольков маленьких. Нам помог в этом мистер Вайт, Грейхот. не бросай. Опа. Промахчение не бросай. Да, ты промахиваешь. У нас тут вдоль. Давай. Мы подложили кучу дров. Это огромный. Мы подложили, как видите, кучу дров. Так. Ты шо, какой он большой? Да, подожди. Ой, господи, он гаснет. Ребят, Грейхот с Neon TV пошли на качельках качаться. Мы с мистер Вайтом продолжаем костер. Опа. Гори. Так, ребят, я обязан это заснять, потому мы тут с мистером Вайтом хорошо очень постарались. И вот, в принципе, Не свалился. вот он рвет палочки. И вот какой, в принципе, костер получился. Жарко как. Я думаю, вам нравится. Поэтому лойся.
Интернета нет, он серый, как игра и ход. Все такое безысходное, и мы должны возобновить жизнь. Ну как? Ну как? Спросите вы. Да. Давай, Дим, давай. Давай, Дима. Сказал, что не работает, что ли? Подожди. Да, я Wi-Fi включу. Сейчас посмотрим. Сейчас мы должны выяснить. Сейчас цветик получит он какой-нибудь, если вообще получит. Ну. Как же это быстро. Так, ну значит что? Идешь на роковую? Я нет. Сколько я их уже сделал. Фокси! Это скример Фокси! Все играли.